Выверни. Вот. Ноги раздвинь хорошо. Вот, да. Теперь в обратную сторону. Вот, ноги. Молодец, молодец. Так, по несколько раз сделайте. Я раз так делал. Да не надо ничего, просто стиль, да. Плавно, медленно отбивает. Понятно? Ну, плавно, медленно. Ты бьешь, ты отбиваешь. Все, вот чуть помедленнее. Ты его, да, ты его не убиваешь, вот, потом поменяешь. Молодцы. Ну да, не Ну, это надо было какой-то тренировки. Сейчас за день не получится размять. Вот 10 раз так делаешь, и все. Да? Все, у тебя руки шевелятся. А можно на ноги? Смотри, давай еще. Медленно покажу. Трос раз, и я тебе руки подаю. Все, руки твои высвободи. Пойдет, пойдет, пойдет. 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 Ничего тебе не цветы дарит, любимое, не согласие, поросло травой вместо наших встреч. Thank you.